Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Дозвіл бити по Росії діє. годину тому. Пролунала серія вибухів на авіабазі Старий Дуб. Як тільки туди прийшли білоруські війська, путінські не справляються з Харківщиною. Кремль звернувся до Лукашенка. Першу групу поклали відразу білоруські, собрано крила артилерією. Понад 200 загиблих сотні поранених. Пише телеграм-канал. «Топор Помсти. крім того, до 20 транспортних іл 76 комплектують десантом Білорусі і музикантів. Понад 2000 чоловік готуються прийти російський кордон та зайти в Біл Город на допомогу силам Путіна пишуть телеграм-канали. Зайдуть її білоруси, і музиканти і мобики за рефики там залишили з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо білорусь таки вирішила пустити своїх людей на обій, то ситуація для них буде дуже плачевна. Крім цього, білоруси продовжують нагнітати в Польщі. Кирилл Сезонов привел аргументи в пользу того, что третья мировая война уже идет. Но Европа делает вид, что не замечает свою очередную публікацію. Кирилл Сезонов начал с тревожной інформації, которую он подал с юмором. Штирлиц десятий раз выпрыгивала з десятого этажа, но яд не. Иногда анекдоты действительно очень похожи на реальную жизнь. Утром пришла новость о том, что в Польше задержана группа российских террористов. Они планировали диверсии в Гданске, Гдыне, в Марках. По заданию российской разведки три участника уже задержаны. Один гражданин Польши и двое из Беларуси возвращаются к бородатому анекдоту про штирлицев. Этот раз яд не подействовал. Стоит ли снова подниматься на десятый этаж? Пост о провокациях в Европе можно прочесть в телеграм-канале Кирилла Сазонова. Доброволец ЗСУ возмутился бездействием за на фоне нависающей над ними угрозы от РФ. С какого раза до европейских стран дойдет, что сейчас они имеют дело даже не с ИГИЛ или ХАМАС, а с куда более разветвленной системой агентуры террористов из России. Десятилетиями шло вовлечение и вербовка. Некоторые ниточки тянутся еще во времена Варшавского договора и берут начало в сетках спецслужб, которые были партнерами КГБ в Украине. Прекрасно знают, о чем идет речь. У нас такая же болезнь, но мы ее диагностировали и старательно лечим, не дожидаясь. С кризиса и перитонита. А у не пора ли проснуться, делать вид, что ничего страшного не происходит, просто как глупости. Грабитель забрался в твой дом и чем-то гремит в кабинете. Похоже, ломиком и отмычками, а ты делаешь погромче телевизор, уговаривая себя, что это просто ветер. Не самая перспективная с точки зрения безопасности позиция, розовые очки уже немного давят. Может, пора посмотреть вверх? Подытожил Кирилл Сазонов, редакция канала на по поедальности за высловливание окромых политолог психологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів, голова у кожного своя висновки. Кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.